Храп. Многие считают его просто неудобством, раздражающим звуком, который мешает близким спать. Чем-то, над чем можно посмеяться. Но медицина говорит другое. Храп – это не просто звук, это сигнал. Сигнал о том, что дыхательные пути сужены, воздух проходит с трудом, а организм каждую ночь работает в режиме стресса. И в ряде случаев этот сигнал предшествует инсульту, инфаркту или внезапной остановке дыхания во сне. В этом видео мы разберем, что на самом деле происходит в вашем горле во время храпа, почему это опасно для сердца и сосудов, какие симптомы требуют немедленного внимания и что нужно сделать, чтобы защитить свое здоровье. Что такое храп? Чтобы понять, почему храп опасен, нужно сначала понять, как он возникает. Когда мы бодрствуем, мышцы глотки находятся в тонусе. Они удерживают дыхательные пути открытыми, и воздух свободно проходит через нос, носоглотку и трахею в легкие. Когда мы засыпаем, мышцы расслабляются, это нормально. Но у части людей расслабление идет слишком далеко. Мягкое небо, язычок, корень языка и стенки глотки начинают провисать, просвет дыхательных путей сужается. И когда воздух проходит через этот суженный канал, мягкие ткани начинают вибрировать. Эта вибрация и есть храп. Чем сильнее сужен просвет, тем громче звук. Чем регулярнее это повторяется, тем серьезнее последствия для организма. Причины, которые усугубляют сужение, могут быть разными. Избыточный вес, анатомические особенности носа и глотки, хронический отек слизистой, искривление носовой перегородки, увеличенные носовые раковины или полипы, апноэ. Обычный храп неприятен, но существует состояние, которое представляет реальную угрозу для жизни. Оно называется обструктивное апноэ сна. При апноэ дыхательные пути перекрываются настолько сильно, что дыхание полностью останавливается. На несколько секунд, иногда на 10, 20, 30 секунд и дольше. В это время кислород в крови падает. Мозг фиксирует нехватку кислорода и посылает экстренный сигнал человек на долю. Секунды просыпается, дыхание восстанавливается, и цикл повторяется снова. Это может происходить 10, 20, 30 раз в час. И каждый раз организм переживает микрокризис. Сам человек часто не помнит этих пробуждений. Утром он чувствует себя разбитым, не отдохнувшим, с головной болью, но не понимает почему. Тревожные признаки, которые нельзя игнорировать. Громкий, нерегулярный храп с паузами тишины, ощущение удушья или резкое пробуждение ночью, сильная сонливость днем, даже после длительного сна, раздражительность, снижение концентрации, ухудшение памяти, учащенное ночное мочеиспускание, утренние головные боли и ощущение сухости во рту. Если хотя бы несколько из этих симптомов присутствуют, это повод обратиться к врачу. Связь с инсультом и инфарктом. Теперь самое важное. То, о чем большинство людей не знает. Обструктивное апноэ сна – это независимый фактор риска сердечно-сосудистых заболеваний. Это не предположение. Это вывод десятков крупных клинических исследований. Что происходит с организмом при каждой остановке дыхания? Первое. Уровень кислорода в крови резко падает. Это состояние называется ночная гипоксия. Клетки сердца, мозга и сосудов испытывают кислородное голодание снова и снова, каждую ночь. Второе. Каждое пробуждение после апноэ – это выброс адреналина и кортизола. Стрессовые гормоны резко повышают артериальное давление и частоту сердечных сокращений. В момент, когда организм должен отдыхать, он работает в режиме экстренной тревоги. Третье. Хроническое воспаление. Ночная гипоксия запускает системное воспаление сосудистой стенки. Это ускоряет формирование атеросклеротических бляшек отложений на стенках, артерий, которые сужают их просвет. Четвертое. Нарушение свертываемости крови. У людей с апноэ повышается склонность к тромбообразованию, что многократно увеличивает риск инсульта и инфаркта. Статистика говорит прямо. Люди с тяжелым апноэ сна имеют риск инсульта в 3-4 раза выше, чем люди без этого расстройства. Риск инфаркта миокарда у них повышен в 2-3 раза. Риск внезапной сердечной смерти в ночные часы статистически значимо выше. Артериальная гипертония, которая не поддается стандартному лечению, один из частых признаков скрытого апноэ. Сна. Это не запугивание, это медицинская реальность, о которой должен знать каждый. Что происходит в организме ночью? Детальная картина. Представьте, человек засыпает.
Первые минуты дыхание ровное, потом мышцы расслабляются все сильнее. Просвет глотки сужается, начинается храп. Через какое-то время просвет закрывается полностью, дыхание останавливается. Грудная клетка продолжает двигаться, она пытается вдохнуть, но воздух не проходит. Кислород в крови начинает падать. Через 15-20 секунд мозг получает критический сигнал. Человек резко просыпается иногда с чувством удушья, иногда просто дергается, дыхательные пути открываются, он делает глубокий вдох и снова засыпает. И все начинается сначала. За 8 часов сна это может повториться сотни раз. Сердце каждый раз испытывает скачок нагрузки. Сосуды каждый раз сужаются под действием адреналина. Мозг каждый раз получает меньше кислорода, чем ему необходимо. Год за годом это разрушает сосудистую систему изнутри. К какому врачу обратиться? Если вы или ваши близкие замечаете признаки храпа или апноэ, первый шаг четкий. Первый врач – оториноларинголог или лор-врач. Лор оценит состояние носовых ходов, носовой перегородки, носовых раковин, мягкого неба и глотки. Именно здесь чаще всего находятся анатомические причины, которые провоцируют храп и апноэ. На приеме врач проведет осмотр с помощью специальных инструментов. При необходимости будет выполнена эндоскопия, тонкая гибкая камера, которая вводится через ноздрю и позволяет увидеть носовую полость, носоглотку и вход в гортань изнутри. Это безболезненная и быстрая процедура, которая дает врачу точную картину состояния дыхательных путей. Второй специалист – сомнолог. Сомнолог – это врач, специализирующийся на расстройствах сна. Он назначит исследование, которое называется полисомнография. Это золотой стандарт диагностики апноэ сна. Во время полисомнографии пациент спит в специально оснащенной палате или использует портативный прибор дома. Регистрируются электрическая активность мозга, движение глаз, тонус мышц, дыхательный поток, движение грудной клетки и живота, уровень кислорода в крови и сердечный ритм. Результат исследования показывает, есть ли апноэ, какова его тяжесть и какой вид лечения необходим. При наличии сердечно-сосудистых симптомов повышенного давления, перебоев в сердце, одышки параллельно обязательно консультация кардиолога. Диагностика. Что ожидать? Диагностика храпа и апноэ сна – это последовательный процесс. Шаг первый – лор, осмотр. Врач оценит проходимость носовых ходов, состояние слизистой, наличие искривления перегородки, гипертрофии носовых раковин, полипов или изменений мягкого неба. Шаг второй – эндоскопия. Если при осмотре выявлены изменения или есть подозрение на скрытую патологию, проводится эндоскопия носа и носоглотки. Процедура занимает несколько минут и позволяет детально изучить анатомию дыхательных путей. Шаг третий – КТ придаточных пазух носа. При подозрении на хронический синусит, полипоз или сложную анатомию перегородки назначается компьютерная томография. Это исследование дает трехмерную картину носовых структур. Шаг четвертый – полисомнография или респираторный мониторинг. Основное исследование для подтверждения апноэ и оценки его тяжести. По результатам врач рассчитывает индекс апноэ, гипопноэ, количество остановок. Дыхание в час. Легкая степень от 5 до 15 эпизодов. Средняя от 15 до 30. Тяжелая более 30 эпизодов в час. Шаг пятый. Анализы и кардиологическое обследование. При необходимости назначается анализ крови, ЭКГ, суточный мониторинг давления для оценки нагрузки на сердечно-сосудистую систему. Что делать? Направление помощи. Лечение зависит от причины и тяжести состояния. Если причина анатомическая, искривление перегородки, гипертрофия носовых раковин, полипы лор, врач обсудит возможность хирургической коррекции. Современные операции в большинстве случаев малоинвазивны, проводятся эндоскопически и направлены на восстановление нормального носового. Дыхание. Если причина апноэ сна средней или тяжелой степени основным методом лечения является СИПАП – терапия. Это специальный аппарат, который подает воздух под небольшим давлением через маску, удерживая дыхательные пути открытыми во время сна. Этот метод признан мировым стандартом лечения обструктивного апноэ и доказанно снижает сердечно-сосудистые риски. При легких формах и наличии избыточного веса, контроль массы тела, изменение позиции сна, отказ от алкоголя и снотворных препаратов дают значимый эффект.
При хроническом воспалении и отеке слизистой лор назначит соответствующее. Медикаментозное лечение. Ни одно из этих решений не принимается самостоятельно. Лечение всегда назначает врач после полноценной диагностики. Заключение. Храп – это не просто звук. Это сигнал, который ваш организм посылает каждую ночь. Сигнал о том, что дыхательные пути сужены, что кислород поступает с трудом, что сердце и сосуды работают под повышенной нагрузкой. Игнорировать этот сигнал значит годами разрушать то, что потом будет очень сложно восстановить. Если вы храпите, поговорите с лор-врачом. Если рядом с вами кто-то останавливает дыхание во сне, не откладывайте визит к специалисту. Диагностика сегодня – это защита вашего сердца, вашего мозга и вашей жизни завтра. Берегите себя и спите здорово.